Всем привет, друзья! Сегодня пеку всем известный торт Наполеон. На моем канале уже есть один рецепт Наполеона. Я готовила его из вырезки газеты. Рецепт очень удачный. И вот теперь хочу показать вам второй вариант приготовления, классический вариант. Торт получается необычайно вкусный. И если вы любите Наполеон так же, как и я, готовьте вместе со мной. В глубокую чашу отправляю 800 грамм муки. Пол чайной ложки соли с горочкой. 250 грамм сливочного масла. Муку с маслом и солью нужно будет растереть. Масло размягченное. Масло с мукой хорошенько растерли. Теперь делаю углубление. Добавляю 250 мл холодной воды. Вода со льдом. За полчаса до приготовления теста я воду поставила в морозильную камеру. Добавляю одно яйцо. Чайную ложку 9% уксуса. Замешиваю тесто. Тесто долго вымешивать не нужно. Посмотрите, оно получается мягкое, не липнущее. И вот теперь тесту нужно будет дать отлежаться. В течение часа отправляю в прохладное место. Чтобы тесто сверху не заветрилось, его можно прикрыть крышкой от кастрюли или полотенчиком. Пока отдыхает тесто, приготовим заварной крем. Для крема мне понадобится 110 грамм кукурузного крахмала, 2 пакетика ванильного сахара, 275 грамм сахара, чайная ложка без верха соли. Сухие ингредиенты нужно хорошенько перемешать. Добавляю 250 мл холодных жирных сливок. Сливки 30% жирности. Одно среднее яйцо. Добавляю 1 литр молока. Молоко 3,8% жирности. Приготовленную молочную смесь процеживаю через сито и ставлю на плиту. Крем при постоянном помешивании довожу до кипения.
Крем готовится очень просто, как вы заметили. По вкусу напоминает мороженое пломбир. Это один из моих любимых кремов. Единственное, на что следует обратить внимание, это выбирать толстостенную посуду. Крем обязательно перед варкой процедить. И постоянно помешивать, чтобы крем не пригорел к стенкам посуды, иначе вкус крема и торта будет испорчен. Крем закипел, теперь убавляю температуру и готовлю в течение 3-4 минут. Крем должен еще хорошенько завариться. Приготовленный крем перекладываю в чистую посуду. Крем нужно будет хорошенько остудить, и для того, чтобы сверху он не подсох, я прикрываю пищевой пленкой, накрываю в контакт. Заварная основа для крема остыла до комнатной температуры. Посмотрите, какой плотный крем получился. Продукты для приготовления заварного крема должны быть одной температуры. В чистую миску высыпаю 2 пакетика ванильного сахара, пакетики 8 грамм. Добавляю 250 грамм размягченного сливочного масла. Масло с ванильным сахаром взбиваю. Взбитое масло перекладываю в заварную основу. И взбиваю до однородности. Вот такой плотный, нежный, воздушный крем получился. Теперь займусь приготовлением коржей. Беру небольшой кусочек теста. И раскатываю максимально тонко. В работе с тестом использую небольшое количество муки. Мукой тесто лучше не забивать. С ним очень легко работать, оно не липнущее. Чем тоньше раскатаны коржи, тем вкуснее получается торт. Он очень быстро пропитывается, хрустящий, нежный, буквально тающий во рту. Толстые коржи очень долго пропитываются и получаются такие по вкусу резиновые. Поэтому старайтесь раскатывать максимально тонко, так, чтобы через корж просвечивалась клееночка. Беру тарелку диаметром 26 сантиметров и вырезаю круг. Накалываю вилочкой.
Коржи буду выпекать в заранее разогретой духовке на 180 градусов. Пеку до золотистого цвета. Первый корж готов. Посмотрите, как он красиво подрумянился. Торт я собираю сразу после выпечки коржа. Крема не жалеем, торт должен быть хорошо пропитанный. Я беру по 3 столовые ложки крема на каждый корж. Крем не растекается. Вот, посмотрите, он сразу плотно ложится на коржи. Коржи тоненькие, они очень быстро остывают. Крем как бы затягивает корж в такую вот оболочку, и он получается такой хрустящий и в то же время такой вот тающий во рту, нежный. Можно изначально просто напечь коржи и потом вот собирать торт. Но мне больше нравится так. Пока готовился второй корж, посмотрите, крем не растекся, он плотно лежит. Укладываю второй горячий корж. Чуть-чуть приминаю. Укладываю крем. Крем размазываю по всей поверхности коржа равномерно. Вот, посмотрите, крем плотно держится на корже, не растекается. И вот таким образом буду поступать, пока не соберу весь торт. Я все готовлю параллельно. Можно напечь коржи и смазывать кремом, тоже получится очень вкусно. А можно делать так, и вкус торта ничем не отличается. Поэтому готовьте так, как вам удобно. Коржи не размокают, они остаются такие же хрустящие, воздушные, нежные. Испекла последний 16-й корж. Верх и бока торта смазываю оставшимся кремом.
Печеные остатки теста измельчаю в крошку. Верх и бока торта украшаю измельченной крошкой. Теперь набираемся терпения и забываем о тортике на всю ночь. Ему нужно будет дать хорошенько пропитаться. Изначально отправляю на пропитку при комнатной температуре в хорошо проветриваемом помещении, а потом отправляю в холодильник приблизительно на 6 часов. Встретимся завтра, и я покажу, как тортик выглядит в разрезе. Торт всю ночь пропитывался. Давайте сейчас посмотрим, какой он получился. Режется очень легко. Посмотрите, какая красота! Тонкие слоеные коржи полностью пропитались кремом. Тортик очень ароматный. По вкусу напоминает вкус ванильного пломбира. Торт получился именно такой, какой должен быть. Испеките этот торт, и будет вам счастье. На сегодня все. Всем пока и до следующих встреч в новом видео.